Здравствуйте! Мы Доулы и хотим рассказать вам об этой профессии. В проекте «Популярно о Доулах». В первой части проекта «Популярно о Доулах» мы рассказали о том, чем может быть полезна Доула своим клиентам. А теперь рассмотрим важные ограничения профессии. Доула уважает ценности женщины и внимательно к ее пожеланиям. Вместе с тем она не принимает решений за свою клиентку. Не навязывает свое видение родов. Не указывает женщине, что ей делать. И не говорит за нее. Доула может предложить и обсудить варианты, но остается открытой к любому опыту и поддерживает женщину в ее выборе. Доула не является медицинским работником. Она не ставит диагноза, не назначает и не отменяет лекарства, не проводит осмотров, не слушает сердцебиение ребенка, не контролирует и не ведет роды. Даже имея соответствующее образование и опыт, она не выполняет медицинских задач, сопровождая роды в качестве доула. Есть много специалистов, которые могут проводить медицинские процедуры. Доула же обеспечивает тот уход, которого не достает в медицинской системе в области ведения беременности и родов. уважает право клиентов на частную жизнь. Она не упоминает их имена или другие личные сведения. Доула не высказывает свое мнение в сети о конкретных родах, даже если ее переполняют позитивные эмоции. И тем более Доула не использует интернет, чтобы в рассказе о родах выпустить пар. ДОУЛА относится к родителям, семьям, а также ко всем специалистам с уважением и вежливостью. Она не должна проявлять нечестность, конфликтность, враждебность или угодливость. Задача ДОУЛА – в постоянном присутствии, в добром отношении, поддержке, придании уверенности, в обеспечении комфорта и материнской заботы. Мы не знаем, планируете ли вы роды и захотите ли пригласить в них профессиональную ДОУЛУ. Но были рады поделиться с вами информацией об этой возможности. Оставляйте комментарии, пишите нам свои вопросы. До новых встреч!